Вы когда-нибудь проводили время с человеком, с которым 8 часов пролетают, будто 10 минут? Когда разговоры текут сами собой, смех звучит легко, а даже тишина не давит, а становится родной. И вот вы только что были рядом, а уже начинаете скучать. Потому что такие люди не оставляют после себя пустоту. Они оставляют свет. И именно тогда понимаешь, встретить такое чувство можно не каждый день. Это редкий дар. И если он случился в вашей жизни, берите его бережно. Ведь такие встречи могут изменить все.